Шановні діти, шановні болівальники, шановні батьки, шановні почесні гості, радий привітати вас на відкритті другого щорічного дитячого футбольного турніру Кубок дитячих мрій. Хочу сказати вам, що назва цього кубку Кубок дитячих мрій вибрана не випадково, оскільки дитяча мрія це саме чисті, саме щирі дитячі почуття. Я впевнений, що кожен з вас. Хоче стати відомим футболістом, грати у відомих футбольних клубах та за національну збірну. Саме для цього ми і проводимо ці турніри, щоб ви в футбольних баталях крок за кроком наближалися до вашої мрії. Сьогодні зібралися гідні команди. і я думаю, що ми побачимо гарний футбол, безліч забитих голів. Діти, я вам бажаю успіху, наснаги і хай всі ваші мрії здійсняються. Також хочу представити наших почесних гостей. Це люди футболу, це люди, які формували, формують і будуть формувати наш вітчизняний футбол. Це легенда е, київського футболу, ветеран футбольного клубу Динамо Київ, Мунтян Володимир Федорович. Президент Федерації футболу міста Києва. Людина, яка керує всім футболом в місті Києві. Хочете Ігор Миколаєвич. І людина, яка сама грає в футбол. Переймається футболом і завжди підтримує всі форми футболу, дитячий, дорослий, яка підтримала і підтримує наш клубок депутат Київської міської ради, Гончаров Володимир Валентинович. А зараз я слово для привітання я хочу передати ветерану київського футболу, легенді Володимиру Мутян. Добрый день, ребята. Уважаемые родители, все присутствующие. Мне очень приятно находиться, независимо на какую погоду. Я всегда рад с вами встретиться. Всегда, что касается футбола. Вам огромное спасибо, что вы любите футбол, что вы хотите играть в футбол. И что родители тоже, наверное, очень хотят, чтобы у нас появились. Шевченко, Ермоленко. Да? Не-не-не, не Ермоленко. Не, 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 не. Но не как его, Аруна. Да? Или как его там Шевченко. Ибрагим. Ибрагим. Нет, Ибрагимович ничего еще. Ибрагимович еще ничего. Коноплянка, Да. Как? О! а мы о мы. Давайте на наших ориентироваться, да? Блохин, Шевченко. Как? А, Белана, о, три, у нас три обладателя ку золотого меча, ребятки. Кто? Тоже хорош, Павчина. Тоже наш. Так, друзья мои, ну это, это, это так. Дай Боженька вам всем здоровья, чтобы вы трудились, трудились и трудились. Я же вот сколько лет? Ой, блин. 68 лет тому назад. 168. Сколько? 160. Да нет, ну так долго не жил. Давно-давно я уже не помню, что я вот таким, как вы были, а потом меня взяли, привозили в Динамо мама, мия! это моя мечта была, да, как ваша, наверное, сейчас стоящих здесь, да? И моя мечта сбылась, и какой я был счастлив. Думаю, ну все, я добился, мне не надо ничего больше делать, не учиться. Зачем? Я же жил в Динамо. Не надо трудиться. Я же способный такой. Я мог жанрировать мяч. Я мог ударить. А? Ну а что бы я сделал без труда, скажите? Нет, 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 нет. Вот и весь ответ. Значит, вам что? Вы все талантливые. Вот стоите, все талантливые. А что талант без труда? Играл а? Так что, друзья мои Вам Нужно очень серьезно Трудиться Очень стараться Особенно сегодня Когда у нас Смотрите, какие поляны Какие у вас мяч Какие вы красивые в этой форме Боже мой Только играйте Я хотел бы вас поздравить С сегодняшним праздником Праздник детская киевская лига дитячего футбола. Я вырос в киевском футболе. Я вырос не юный, юный динамовец, нет. Я вырос в детской спортивной школе номер один. Ее тогда называли Гарано. И каждый из вас стоит здесь. Нет юного динамовца, да? Но я хочу, чтобы вы были все в Динамо. Согласны? Да! Вот я вам этого и желаю. Я желаю тренерам терпения, я желаю родителям очень большого терпения, чтобы у вас все-таки родители всегда лучше всех тренеров. Вот мой лучший, мой самый-самый лучший, он готов уже играть, но ну, не только за Динамо. За кого? За кого? Ну, <связать> ну, иди сюда, пожалуйста, иди. Как тебя звать? Тимур. Да. За болотом? Да. Заболотный? О, за Я был был художник-заболотный. Да. Да? Молодец. Иди, давай. Я хочу позвать. Выговор. игры... иди. Все, дорогие друзья, всем участникам огромное спасибо, организаторам огромное спасибо, что вы придумали этот турнир. Ну и надеюсь, депутат Киевской рады наш, городской, да, что поможет нам всем, особенно в городе Киева, что вот эти пробить некоторые проблемы достичь, их. конечно, надо, и мы чем-то поможем. Удачи вам. Спасибо. Слово для приветствия участников турниру, надается президенту Федерации футбола Минска Киева Кочетову Игорю Миколаевичу. Всем добрый день, дорогие наши дети, тренеры, уважаемые родители. Сегодня вот перед нами стоит шеренга полноправных членов Киевской Федерации. Это наш резерв, это наша надежда, и единственное, я у Владимира Федоровича Мундяна попрошу, чтобы не все в Динамо, оставьте кого-то в оболонь, в арсенал, ребята, да чтобы что, что перебора нет. не было в Динамо. Да. Да. Но стремиться действительно надо, и мы очень надеемся, дети, что вы будете, если не футболистами, то достойными членами украинского общества, которые находятся в тяжелой ситуации, но вместе с тем все социальные сферы работают. И самое главное, что футбол развивается. Пусть может не такими темпами, как хочется, но он развивается. И наши звезды, надеюсь, в ближайшее время покажут себя на французских стадионах с самой лучшей стороны. Но особое внимание, вот Владимир Федорович обратил на то, что вы в красивой формы, в красивых бутах, красивой экипировке, мечи. Давайте все вместе поблагодарим родителей потому что киевский футбол держится на родителях. Спасибо вам большое, родители. Без вас ничего бы не было. Из депутатов уже нет полей и площадок. Это единицы. Но если вы еще отвернетесь, не будет вообще ничего. К сожалению, футбол нужен только сегодня нам, вам и отдельным людям. Вот здесь присутствует этот человек, которому действительно нужен, он любит этот футбол их мало. Но мы не можем терять наши ряды, поэтому продолжайте помогать детям, тренерам, и я думаю, что мы добьемся. И я хочу пожелать вам, дети, любите футбол. Пусть он будет у вас в сердце. Но помните, футбол – игра команды. Командная. Каждый из вас отвечает за того, кто рядом, за всю команду. Не может кто-то один быть самый хороший, все остальные плохие. Команда есть команда. Удачи вам! для привітання учасників турніру надається депутату Київської міської ради Гончарову Володимиру Валентиновичу. Шановні батьки, шановні майбутні зірки нашого футболу. Я би хотів вас в першу чергу подякувати, що все ж таки матч відбудеться за будь-якої погоди. Я вдячний всім батькам в першу чергу, що не прийти на цей турнір і показати свою майстерність. Я вам бажаю досягти найвищих бідесталів, досягти найвищої своєї мрії, перемагати в турнірах. І кожен раз, коли ви виходите на поле, пам'ятайте, ви захищаєте себе, ви захищаєте свою команду, ви захищаєте свою країну, в тому, що дійсно. Франції ми отримаємо як мінімум нагороди. А як максимум я сподіваюся, що 10 липня ми всі будемо вболівати за збірну України в фіналі. Як би це було неамбіційно? І я вам кожному бажаю, що через 10 років кожен вас зміг доказати на футбольному полі свою майстерність на найвищому рівні. Бажаю перемоги і отримати задоволення в цьому шовторі. На цьому щорічний дитячий турнір Кубок дитячих мрій вважаю відкритим. 所以。Oh. Oh. В этом году российская часть открытия 9 турнира считается законченной. Команды-участники готовятся к игре.